нас сегодня двойное противостояние. Ледяной ветер и ледяное море. Отставной козы-барабанщица. Морж первой степени начальной с недодержанной минутой готов к отплытию. Итак, моржики, моржики, еду в Крагера. Забыла сказать, плюс 5 сегодня. Блин. Несет. Я немножечко посыпала, слава тебе, Господи, хоть посыпка сработала. Блин, это же капец какой-то. Это же просто какой-то капец. Слава тебе, яйца. Съехала. Фу. Блин, лед галимейший. Блин, это был вопль радости и восторга. Даже солнышко со мной. Да. Всем привет. Вот у нас луна. Добрые, мы приперлись в Крагера. Тут у нас ветер жуткий, рябь на воде, холодрыга будет. Но мы все равно не сдадимся. Пришвартовались. Сейчас чайку попьем. Сегодня такой ветер вообще. Даже волны нам организовал. Ой, какая прелесть. Такой ветер сегодня просто невыносимый. Прям и вроде плюс 7 на улице, а ветер ледяной. Сегодня будет двойное закаливание. Сначала в воду, а потом из воды. Так, ах! Ветер вообще. Прям хоть в куртке лезь в воду. Но вода поднялась вода. Ух ты! О, как прям опять до второй ступенечки. Да, море черное. Попробуем в другом месте. О, какая у меня причесон. Попробуем в другом месте, потому что очень сильный ветер. Вот здесь вот небольшой такой закуточек вот за это. В общем, попробуем. Не знаю, как оно. Вот там вот можно сойти в воду. Но здесь очень мелко, придется как-то... Ну, в общем, посмотрим. Как будет, так будет. Тут у нас, оказывается, все приспособлено. Я и не видела. Вон даже крючочки есть. Да, бля, сильно, я уже все бы закончила, если бы нет. О! У нас вон она плавает. Вон она. Медуза.
они в наших местах очень эти, как это сказать, обжигают. И она как раз возле входа в этот. Вот просто будет вот за этот за хвост держит. Да, все. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, 11, 12, 13. Ух, я просто... Ух, диетическая сила. Ух, это она диетическая сила. Обжигает ветер. Просто обжигает. Ой, блин. Все, побежали отсюда. Побежали к ядрине фени. К ядрине фени. Какой! Нет, тут нормально. Тут, да, тут нормально. Но, блин, ну там... Ой, вообще, мать. Ой, это ж надо. Ох, кстати, луна сейчас покажу. Так, где тут она? Сейчас. Вон она. Сейчас. Ой. Вот она. Вы представляете, сейчас час дня, а может даже и 1:30. И луну так хорошо видно. Поверни сразу к солнцу. Вообще, прям вообще. Это вот на максимуме стоит. Вы понимаете? Мне даже тепло, мне даже тепло стало, когда луна начала показываться. Ой, наверное. Не, сзади солнце светит. Ой, вот оно. Вот оно, солнышко. Вот оно родное, вот оно нас греет. Ой, какая, слушайте, ну красота, конечно, сегодня. Но уронила телефон. Я думала, что все, уже снимать не то, что и не на что будет. И звонить некуда будет. Все, расслабуха началась. Мы все пытаемся зайти вот через этот вход, но здесь у нас медуза. Стенание по медузе. Вон она еще ближе перебралась к этому самому. Как раз вот напротив входа. В общем, сегодня сплошные препятствия, которые мы героически преодоляем. Преодолеваем. Во. Так вот. Ну, красота. Ну, ветер, когда выходишь из воды и... Ой, боже мой, какие героические женщины у нас. Да? Смотри, там любимка. Дубль номер 2. Попробуй до 20 раз досчитать. Хотя, по-моему, тогда больше 13. Ну, попробуй. Рекорд. Идем на рекорд. Тут и луна. Не улетел? Такс. Не говори. Как там говорится, долгие проводы, лишние слезы. Ух. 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 Женя. Молодец. Ох ты ж. Ой, родительская сила. Ой, прям аж. Ой, пошли быстрее в тень. Ой, там один корабль. Тут летит второй корабль. Нет, за стеночкой очень хорошо.
Не знаю, как там что заснималось, но за стеночкой очень хорошо. Ой, здесь уже солнышко чувствуется, ветра не так сильно добивает до нас. Ну, добивает, конечно, но не так сногсшибательно. Не знаю, как там насчет рекорда. Аж на 21 досчитала со скорости звука. Ой. Вот такое внутреннее умиротворение начинается. Вот после холодной воды какое-то расслабление. Вот как-то легкие дышат хорошо. Ой, и руки опускаются. Камера не держит. У нас сегодня прям двойное противостояние было. Залезть в ледяную воду, а еще вылезти из нее под ледяной ветер. Но мы преодолели. Все-таки красиво. Уже согрелись, уже замечательно. Просто прелесть. Солнце светит, даже море. Даже море нас волнами балует. Ой, какая же красота. Почти лето. Почти лето. Плюс 7. Ну, жуткий ветер ледяной. Ой, какая же красота. Я не знаю, как это называется по-русски. Сено — это сухожилие. Ой, какая же красавица. Ну куда ты полетела? Вернись. Вернись, покажись во всей красе. Ой, и воспарила она. Ой, ну какая же красота. Красоточка.